Друзья, всем привет! Смотрите, в Сочи есть такое дерево, на нем цветы появляются раньше, чем листочки. Смотрится это невероятно красиво и собирает очень много взглядов и туристов. Называется магнолия суланжа. Растет не так часто, но в Сочи довольно встречается. Невероятно красиво. Цветет в феврале, в начале марта. Не путайте с обычной магнолией широколистной, которая весь год с крупными большими листами зелеными, и цветет невероятными белыми цветами ароматными, потом шишки образует. А это магнолия суланжа. Красиво? Ну и еще смотрите, по цвету есть такая белая магнолия, такие белые красивые цветы.